Автор стихотворения Влад Волчков. Стихотворение называется «Холодный ветер». Холодный ветер дует в спину, и дождь противный моросит. Прохожий, капюшон надвинув, домой в тепло скорей спешит. Она идет, вся нараспашку, ведь на душе у ней весна. И тут не нужно брать ромашку. Она, конечно, влюблена. Сегодня он в любви признался, сказал, что лучше ее нет. Он сильно очень волновался. Она сказала «да» в ответ. Ведь он же сильный и красивый, всегда веселый и смешной. Еще он умный, справедливый и хочет быть